Сейчас на канале каждые 100 подписчиков розыгрыш. Как развести костер без зажигалки при помощи сахара и марганцовки. И столько же сахара. Я подрезал палочку наискосок, чтобы проще было тереть, растирать. Чуть-чуть размешаем. У меня не получается. Как? Как это делал? Нет, снег! Опять снег помешал. Маленько непрактичный костер. Руки будут у вас в марганцовке. О! Как вы видели, получилось. Единственное, что я дурак, не положил бумаги рядом. Как эксперимент это получилось. Можно зажечь костер при помощи сахара и марганцовки. Единственное, что не забудьте положить бумаги, чтобы это разгорелось.